Всем привет, меня зовут Вика. Сегодня мы с вами посмотрим тоже один из очень интересных раскладов. Но прежде я хотела бы, знаете, всех моих подписчиков в очередной раз поблагодарить за вашу активность, за ваши лайки, подписки, за то, что вы пишете мне теплые комментарии благодарности, да, за ваши какие-то житейские истории, которые меня действительно трогают до глубины души. Я каждому из вас благодарна, хоть мы, в общем-то, и не видели друг друга, да, не знакомы, но я очень ценю каждого из вас, я ценю каждый ваш комментарий, каждый лайк, мне безумно приятно это. И знаете, я хотела немножечко вас попросить, по-дружески попросить, если вам не сложно, конечно. Делитесь моими видео у себя в соцсетях, где-то, я не знаю, в мессенджерах, может быть, со своими знакомыми. Это будет лучше и для продвижения моего канала, и, может быть, еще поможет каким-то людям, да, может, кому-то еще плохо, другим мужчинам плохо, они хотят разобраться. То есть, если вам не трудно, делитесь моими видео. Заранее благодарю вас. Ну, это небольшое отступление было. А сейчас давайте посмотрим, какая красотка спешит в вашу жизнь, да? Настройтесь на расклад. Как всегда, ставьте лайк, подписывайтесь на канал для энергообмена. Итак, что сейчас происходит в вашей жизни для начала? Так. Знаете, в вашей жизни произошли очень кардинальные перемены. У вас какая-то произошла очень такая разрушительная ситуация. Причем ситуация, когда могли быть задействованы какие-то, либо же это суды, разводы могли быть, алименты, какие-то тягомотина, это документальная, какие-то я не знаю, юриспруденция, что-то такое было неприятное. Ну, то есть мозг вам выносили по полной. Может быть, даже угрожали, что я у тебя заберу машину, квартиру, деньги там. Ну, то есть, даже если эта ситуация у вас была уже какой-то длительный период назад, отголоски от нее остались до сих пор. Знаете, противный такой привкус, отголоски от этого остались до сих пор. Да, это было давно, скорее, эта ситуация, уже, может быть, годы прошли. Но этот привкус гнили этой от вашей прежней женщины, это какая-то непорядочность, какая-то такая, знаете, ситуация у вас произошла, что мерзко и противно до сих пор. Вот так если коротко. Просто противно. С этой женщиной вы, скорее всего, либо же не общаетесь, либо же очень редко, может быть, там, или из-за детей, там, или еще каких-то вопросов, вам особо и не хочется с ней общаться, ну, мерзко и противно, не хочется, да, хотя была любовь. Давайте посмотрим теперь, что же будет в вашей жизни дальше. Какие красотки к вам спешат, спешат ли они? У вас был период, когда вам было вообще не до красоток, честно. Вообще, посмотрите, женщин 0. Вы были весь в злости. Депресняк депреснячный просто, если так сказать. Отшельник. Какой-то убитый, разбитый наповал. Просто трэшевая ситуация. Хотя вы мужчина, знаете, вы вообще не слабак по жизни. Из вас, в общем-то, веревки не повьешь. Но здесь та ситуация, которая у вас произошла, она вас настолько сломала, что это просто не передать. Настолько у вас эта боль до сих пор сидит, эти злость, отголоски этой боли до сих пор, они идут с вами по жизни спустя уже время, хоть уже и время прошло немаленькое, но вы как-то несете эту боль через все года вместе с собой. Даже если у вас были другие отношения после этого, вы это все переносили, вы либо же сравнивали с прошлой женщиной, которая вас обидела. Вы либо же как-то сомневались, не доверяли всем женщинам и сейчас продолжаете не доверять. Кстати, напишите в комментариях, есть ли у вас такая ситуация в жизни, что вы уже не доверяете женщинам.
Но в вашу жизнь, знаете, вот пожалует та самая красотка. Вот женщина, которая действительно, вот она красивая и внешне, и внутренне. Женщина, с которой вот, знаете, вот в таких хочется влюбляться. Вот на них смотришь, и ты просто млеешь. Это может быть даже у кого-то из вас проиграться, как любовь с первого взгляда. Вот женщина, которая манит, которая притягивает, вот какая-то у нее, знаете, какая-то ведьмовская такая волшебная энергетика. Не пугайтесь только, я не говорю, что она ведьма, но вот именно такая приятная, приворожительная такая вот энергетика у нее. Вот к ней тянутся, и притянетесь и вы в том числе к ней. Причем влюбитесь так, что забудете обо всех женщинах. Это ваш судьбоносный шанс. Да, посмотрите, это ваш шанс. Эта женщина, эта красотка вам послана именно свыше. Так должно было случиться свыше, что вы с ней познакомитесь. Познакомитесь как-то вот очень неожиданно, очень случайно, вот, ну, невзначай, да, вот бывает слово за слово, разговорились, как старые друзья, и понеслась жара. Вот как-то легко у вас все с ней получится. Очень активная женщина, очень такая, знаете, вот светлая, теплая, женщина красивая. Вот глядя на нее, хочется сказать королева. До этого у вас такой женщины не было. Ну, я имею в виду вот после вот этих вот ваших токсичных отношений, которые вас ранили. Эта женщина совершенно другая. Она и умеет завлекать, она умеет быть хорошим рассказчиком. Она очень такая, знаете, вот за ней идет толпа. Вот такие люди, раньше их полководцами называли. Вот она умеет быть хорошим оратором, она может даже по работе, может она преподает где-то, лекции читает, какие-то семинары, вебинары. Вот она очень интересная. Знаете, вот бывает женщина, с которой поговорить не о чем, а с этой вот интересно. Она вам расскажет даже то, что вы не знаете, в чем-то даже, может быть, научит она вас. Вот с ней можно обо всем и ни про что, и обо всем говорить. Вот она такая вот легкая, она очень добрая. Вот знаете, такая женщина, которая она не побоится даже вот заплатить за вас. Вот некоторые мужчины удивляются, как эта женщина за меня заплатила. Вот она с легкостью даже в кафе может, да. Ну, у тебя нету денег, давай я заплачу. Вот в таком плане. То есть женщины, да, я думаю, вы тоже все знаете, которые вот сидят в кафе или в ресторане, и они четко ждут, мужчина должен заплатить, да. Ты же мужик, ты должен заплатить. Это нет. Это вот какое-то равенство с ней будет, вот легкость, равенство, да. Вот она, если увидит, что у мужчины нет денег, она заплатит, скажет, ничего, я заплачу, да, или там потом отдашь, ничего страшного. Ну вот как-то вот она, знаете, кореш такой, вот классная именно, вот она друг, кореш, не просто она вот любовница будет, женщина там любимая, она еще друг, а это очень важно в отношениях, когда женщина... Она еще как друг, как какой-то партнер, да, вот такие добрые, теплые партнерские отношения, когда тебя и выручит. Если нужно, она тебе деньги может дать, там, помочь чем-то. Не так, что она будет сидеть и ждать. Ты меня обязан там содержать, это ты мне должен, да, а я тебе ничего не должна. Простите. Вот. В таких случаях, когда мне, знаете, вот, когда мне говорят, что я кому-то чего-то должна, я обычно отвечаю, все, что я должна, написано в налоговом кодексе, все, что я не должна, в уголовном. Все остальное на мое усмотрение. Вот так вот. Поэтому эта женщина очень и очень такая шикарная. Так, да, вот именно с этой женщиной
вы знаете, вы будете очень бояться ее потерять. Вот она настолько вас привлечет, вы чуть ли не следить за ней будете. Там, когда в соцсетях она появилась, когда там, когда сям, ну как-то вот будете так мониторить это все, отслеживать, контролировать, держать ухо востро, чтобы, боже упаси, ее никто не увел у вас. Так, вот. Такие пироги. Да, очень такая красивая женщина. Вы будете, знаете, вы будете даже очень переживать, как же ее не упустить. Вот как себя, вот знаете, перед вами станет вопрос, как же себя так вести, чтобы, не дай бог, ее не потерять. Вот вы будете, знаете, даже бояться вот ее обидеть лишним словом, либо же каким-то поступком неправильным. Вот она так вас завлечет, так вы в нее влюбитесь, что сейчас вы вот даже можете в это не поверить. Вы скажете, да не может быть такого, да чтоб я, да в моем возрасте там или еще что-то, да, как обычно мужчины говорят. Не, да такого не бывает. Где такую взять, как мужчины часто говорят, да? Но поверьте, бывает. И в 70 лет бывает, влюбляются. Всякое бывает. В любви все возрасты покорны. Вот такой был расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. И всем пока!